В том числе. Знаете, освобождение заложников – это очень длительный, кропотливый процесс. Украина использует все возможные способы, начиная от работы волонтеров, которые делают свое героическое дело. Иногда мы даже не знаем их имен, заканчивая официальными линиями, начиная от народных депутатов, заканчивая президентом. Все они занимаются процессом освобождения заложников. К сожалению, в последнее время сама тема заполитизирована, и нам стало сложнее договариваться. Есть очень много трудностей. Объективно, самая главная трудность – это доминанта одного человека, который сидит в Кремле и который фактически сейчас принимает решения по почти по всем нашим ребятам. Это касается и тех, кто находится в Ордло, скажем так, и тех, кто находится в России. Вы знаете, мы не обо всем можем сейчас говорить. Могу сказать лишь, что цифра освобожденных или найденных, она растет. Президент поставил конкретную задачу главе службы безопасности, мы ее реализовываем. Когда наступит время и будет возможность сказать об определенных мероприятиях, которые мы проводим постоянно, мы сможем сказать. Если говорить о Минской подгруппе и о том, что происходит в Минске, действительно есть несколько уполномоченных людей от Украины, которые ведут переговоры. И сейчас последняя формула, которая обговаривается еще 6 января, это освобождение 25 наших ребят. Мы знаем, где они находятся, и мы делаем все, чтобы ускорить процесс их освобождения. Но я должен сегодня, простите, я прошу прощения у, тоже, у гостей, назвать девятерых ребят, которые еще остаются на территории России незаконно. Выговский Валентин, Карпюк Николай, Клых Станислав, Кольченко Александр, Костенко Александр, Литвинов Сергей. Руднев Сергей, Сенцов Олег и Чильни Алексей. Ну вот по информации организации Let My People Go, там сейчас э, на территории Российской Федерации оккупированного Крыма 29 человек. Вот по вашей инфо мы, информации мы говорим, сколько? Мы можем, э, мы можем согласиться с определенными цифрами. Единственное, что э, по данным службы безопасности, mm. есть определенная процедура, как э, заложники, которые там находятся, становятся заложниками. И мы собираем о них информацию. Хотя фактически можно говорить о заложниках э, целом населения, которое находится в Донецке и Луганске, в том числе в Крыму и даже на территории России. Фактически э, в Российской Федерации живет большое количество людей, которые являются заложниками путинизма. Извините.